Игорь Смешко, вот в таких условиях, я сейчас процитирую Ивана, какая может быть стратегия деоккупации? Савик, ну, мы являемся свидетелями системной, э, системного кризиса в государственном управлении Украины. И это не сегодняшняя проблема, но она только усугубляется. Еще э, Нобелевский лауреат 2007 года, э, профессор. Э, Роджер Майерсон, приехав в Украину, сказал, невозможно существование двух вертикалей. Президентская, которая назначает губернаторов, но у президента формально нет бюджета. И премьер-министра, у которого есть бюджет, но у него формально нет силовиков, и у него нет у вертикали власти на места. Конфликт интересов это существует. Он абсолютно неэффективный, но он эффективный в каком случае? Если два высших лица, коллективно уходят об ответственности, но колуарно договариваются о распределении сфер своего влияния и своих экономических интересов. Вот тогда получается, вы меня простите, такое слово, как бардак. По политическим квотам у нас назначаются руководители силовых ведомств. При этом мы не провели в законодательстве, как это во всем цивилизованном мире есть, что политический назначенец, если он не карьерно от лейтенанта до генерал армии, грубо дошел, или госслужащего первой категории, у него функции сужаются до 5-7% от карьерного. А как правило, это стать секретарь в этом профильном министерстве, который ни на заседание политической партии не придет, иначе он потеряет пенсию, потеряет все. Но в профессиональные дела политические назначенцы не входят. Вот тогда, в случае, если есть генеральную прокуратуру по Даня, то оно обязательно профессионалами рассматривается. Им все равно, от какой партии президент или премьер. Они служат Конституцию и государству. Вот это было не было сделано у нас. Отсюда представьте коалиция политических партий, которая однажды уже после первого Майдана показала, на что она способна. Она тихо досидела до второго Майдана, который не она начинала, не она кровь платила. Она опять приходит к власти. Опять Количество компромата друг против друга и количество э, возможностей взорвать друг друга э, колоссальное. Но они назначают силовые структуры. И в этих силовых структурах каждый, кто приходит, он понимает, он своей должностью обязан этой политической конфигурации. Что мы хотим получить из этой системы? Эта система, она не в состоянии родить стратегию. Ведь понятно, что с первой мобилизацией, я абсолютно сгоден э, с паном Дони. Коли тільки все починалось з Криму, ми могли Кримом все закінчити, якщо б ми захищались. Перша часткова мобілізація 1993 року, рік про мобілізацію, читайте. Це особливий період. Особливий період. Чому відкрили закон про боротьбу з тероризмом? Це закон про оборону. Особливий період вводиться ставка Верховного командування. Генеральний штаб керує, вертикаль вистраюється, але Верховний командуючий особисто несе відповідальність за все. А не перекладають військові на СБУ. СБУ призначає своїм внутрішнім приказом начальника реального штабу в інтернестичний центр. Бойові устави не працюють. Волонтери нам забезпечують оперативно-тактичне забезпечення ведення бойових дій. А відсутність стратегії по окупованим територіям не війна, не миру приводить до того, що волонтери вже скоро будуть робити зовнішню політику. Волонтери будуть захищати наші інтереси в Криму. Але постає питання, де ефективний професійний уряд. І якщо ми будуємо демократію, то в цьому уряді, якраз от сьогодні не прийняли закон про державних службовців. Та прописано ж повинно бути, що політично призначений може. Припустимо, міністр внутрішніх справ ще раз говорю Німеччини, він в руки ніколи не візьме кримінальну справу. Він ніколи не буде втручатися в кадрові призначення. Для цього є статсекретар, секретар який жодній партійній участі не приймає. Все ж прописано. Просто треба ввести систему.